Добрый день, дорогие коллеги! Мы переходим от привычного формата описания теоретических аспектов проекта по развитию бизнеса к практическим примерам того, как работают его элементы. Поговорим о конкретных кейсах, которые легли в копилку успешного опыта вашего покорного слуги. Сегодня кейс «Как своевременная оргдиагностика помогла компании изменить падающий тренд по реализации». Первое. Вступление и исходные данные. Жила-была одна замечательная B2B компания. И все у этой компании было хорошо. И известный бренд, и отменного качества продукт, и хорошие финансовые показатели, и клиенты строились в очередь. Однако с какого-то момента ситуация сначала медленно, а потом все быстрее и быстрее стала меняться. Обороты и прибыль повалились вниз. И клиенты не так чтобы пропали, но очередей уже точно не наблюдалось. И ладно бы тряхануло, с кем не бывает. Но нет. За первым годом падения пришел второй, а за ним и третий. И падение оказалось очень чувствительным. Второе. Задача. Руководство компании обратилось ко мне с просьбой выявить причины падающего тренда и помочь с его изменением. Еще на первой встрече, когда мы только познакомились, в разговоре проскочило, что, мол, привыкли, что все хорошо и что все хотят с нами работать. На мои вопросы, что же все-таки произошло и как проглядели изменения, мои коллеги честно признались, что из-за устоявшегося восприятия своей многолетней лидерской позиции на рынке и в то же время его сильной нестабильности сначала отнеслись к изменению тренда достаточно спокойно. Думали, потрясет и все восстановится. Ну а когда спохватились и стали тушить локальные пожары, было уже поздно. Компания честно боролась, проходили совещания, принимались какие-то управленческие решения, но ситуация не менялась. А тут еще стали уходить сотрудники, в том числе и руководители отделов. Очевидно, кому-то показалось, что корабль начал тонуть. Третье. Что делали? Приняв задачу в работу, первым делом мы договорились, что необходима полноценная организационная диагностика. То, что раньше мы называли бизнес-аудитом, которая должна была помочь разобраться с тем, что же сейчас происходит в реальности. Что мы диагностировали в компании? Целеполагание, стратегию, функции, корневые компетенции, основные бизнес-процессы, оргструктуру и качество менеджмента, систему мотивации, корпоративную культуру и программу развития сотрудников. Это были 2 недели оргдиагностики с привлечением руководителей разных уровней, разумеется, с соблюдением условий конфиденциальности. С участниками проекта на базе выстроенного доверительного диалога удалось обсудить широкий круг актуальных и действительно острых вопросов и проблем. На первый взгляд таких набралось с десяток. Однако анализ по факту проведения диагностики достаточно быстро определил ключевую проблему. Работа последних лет компании велась в полной оторванности от текущей рыночной ситуации. Четвертое. Что пошло не так? Согласно международным стандартам процедуры оргдиагностики, для получения максимально объективной картины рекомендуется использовать несколько инструментов. При этом часть из них может быть использована только при условии нахождения консультанта непосредственно в компании. Но вмешался ковид. Пришлось использовать только те инструменты, которые доступны при дистанционном формате. К счастью, нужно сказать, что их хватило, чтобы определить ключевую проблему. Пятое. Результат. Руководство компании получило подтверждение и дополнение своих гипотез о существовании ряда важных проблемных зон в компании. Да, о них догадывались, но не имели возможности получить независимую профессиональную оценку релевантности этих данных в силу существования конфликта взглядов руководителей, что является делом нередким. Среди них отсутствие целей и четкого функционала маркетинга, формальная работа с клиентами, мнения об ожиданиях которых оказались офисными фантазиями, отсутствие в компании какой-либо стратегии, ну и невысокое качество менеджмента, а также другие. Главным результатом, конечно, нужно отнести выявление ключевой проблемы, которая лежала в основе всех остальных следствий.
что позволило ей придать статус приоритетной и сконцентрировать на ней требуемые ресурсы. Одним из важнейших результатов также было решение компании отказаться от выхода на европейские рынки. С этой идеей компания фактически уже сжилась и готова была приступить к ее реализации. Но увидев ее слабую проработку и большой риск финансовых потерь, отказалась от нее. Также к результатам можно отнести предложения по возможным направлениям и способам решения развития и повышения отсутствующих компетенций у сотрудников и руководителей, которые обнаружились в процессе проведения оргдиагностики. Ну и нельзя не отметить в качестве результата эмоциональный позитивный всплеск руководителей среднего звена, увидевших готовность компании привлекать их к обсуждению, прислушиваться к их мнению и меняться. Шестое. Заключение. Часто в беседе с собственниками компании и топ-менеджерами можно было услышать: «Зачем мне твоя оргдиагностика? Я и так все давно знаю и вижу. Ты мне не сообщишь ничего нового». Но десятки проведенных экспертиз показывают строго обратное. Причем всегда. Увы, даже крепкий гендир не в состоянии видеть, знать всего. В основном он оперирует только финансовой отчетностью, трендами ключевых показателей. Но очень часто у него нет понятных объяснений, почему они такие. Но гендир стратег, и его мало интересует сегодня, он смотрит завтра. И для принятия управленческих решений ему нужны логика и причинно-следственные связи. А в наличии только часто конфликтующие мнения заинтересованных руководителей. Вывод. Нужна независимая экспертиза. Своими силами внутри компании ее провести невозможно. Не хватает компетенций, объективности и ресурсов. И привлечение для этого стороннего эксперта является давно существующей и мировой, и российской практикой. Данный кейс наглядно показал, что такое привлечение позволило компании определить и сосредоточиться на главной причине, сэкономив при этом значительные ресурсы и не сделать стратегических ошибок. Позднее своевременно принятые управленческие решения, в том числе по результатам проведенной оргдиагностики, запустили в компании изменения, а растущий тренд реализации прибыли сменил падающий. Но это уже другая история. На этом все, дорогие друзья. Текстовой вариант вы, как обычно, найдете у меня на сайте. До встречи в новых реальных историях про бизнес.